Ми продовжуємо нашу розмову з паном Олегом Ждановим з приводу зараз, вже так скажімо так, зовнішніх політичних факторів, які впливають на те, що відбувається, в тому числі в Україні. А хотілося б трошки поговорити на те, наскільки зміниться про те, наскільки зміниться політика Росії щодо Заходу. Тобто, ну багато хто говорив, що Росія не може тягатися з Заходом в військовому плані, економічному також не може. А ось гібридні методи пропаганди і тиску на окремі боліві точки вона вивчила дуже добре ще з часів радянського союзу, фактично. И сейчас их засовывает. Проте санкции збільшуються, западная машина начинает маховых все больше и больше раскручивать против Кремля. И как будет меняться тактика Москвы в Европе и вообще на политической арене Заходу, на ваш взгляд, в ближайший час? Ну, я думаю, что здесь фактически Россия проиграла основную битву. И главная, мне кажется, их ошибка, стратегическая ошибка в том, что они воюют методами 19-20 века. Президент России начал войны, завоевательные войны по территории. Территория ⁇ это прошлый век. Сейчас всех интересует рынок сбыта. Это главное. Это толчок для развития экономики. Куда сбывать ту продукцию, которую ты выпускаешь? И пока они занимались собиранием земель русских, Соединенные Штаты занялись экспансией на европейский рынок. И фактически они выиграли эту войну на сегодняшний день. Вот этот закон о санкциях. Он полностью убьет. Это смена, ну, начнут с того, что будет, будет смена, произведена смена газовой иглы для. Газовые потоки за разрежутся еще. Не для буду Европы будет смена газовой иглы с российской на американскую. Технологии сланцевого бурения и э, технология скрапления газа делает э, американский газ, который даже будет доставлен из США и добыт там, на глубинах сланцевых залежей, э, дешевле, чем российский газ, который добыт обычным способом, но в заполярье по старому дедовскому методу, вот, поэтому экспансия на рынок Европы, я считаю, что практически война выиграна экономическая. Соответственно, кстати, меркель это очень понимает, очень, и отсюда ее вот эти вот попытки лоббировать и Северный поток-2 и попытки противостоять американской экспансии, вот и Помощь, да, и точнее не помощь, а угрозы со стороны э, того же президента Российской Федерации. Помните, как он как-то на саммите сказал э, Меркель на пресс-конференции, что уберите американское ядерное оружие с территории Германии, и я свои ракеты перенацелю на другие страны. А так вот российские ракеты нацелены в том числе и на территорию Германии. Ну, в Германии там, по-моему, не было шансов. 238 военных баз натовских находятся на территории Германии. Ядерное оружие Соединенных Штатов... Американская находится на территории Германии, там шансов на сегодняшний день нет. Методы будут, конечно же, Россия будет сейчас ужесточать методы в плане пропагандистской борьбы. Но это уже, мне кажется, как бы постфактум или там битье по хвостам. Почему? Потому что фактически. Запад понимает пагубность влияния. Смотрите, уже этот канал Russia Today ограничивает. Многие там иски предъявляют по поводу ложной информации, даже к тому же телевизионному каналу. Там попытка раскачать ситуацию в Черногории и сделать переворот не удалась. Вот. Там нашли российский след. Да? Франция понаходила российский след в своих терактах, там, в некоторых, которые там были совершены на территории. Соответственно, но ну я вам скажу, что их спецслужбы довольно сильные, и они недаром получают, едят свой хлеб. Поэтому они сейчас будут работать в противодействии. Вот. И как будет дальше развиваться событие, ну, трудно предположить. Я думаю, что на сегодняшний день у России даже нет разменной монеты, с которой бы она могла выйти на переговоры с США. И вот этот закон о санкциях, он говорит о том, что Россию просто пытаются сбросить со счетов. Скорее всего, это получится, так же, как это было с Советским Союзом. Вот, потому что тут фактически полная изоляция. На Востоке ее контролирует американский флот, и китайская армия стоит, не дает расслабиться на границе этой маленькой Северной Кореи. Балтика блокирована кораблями, в Клайпеде и там в Гданьске, в Свиднице стоят американские эсминцы с томогавками на борту. Черное море вообще заблокировано, 9 кораблей на то. Ну, Причем они стоят фактически по линии Батуми, Одесса и напротив Ялты в рейде, в дрейфе лежат корабли в нейтральных водах. То есть со всех сторон все обложено. В странах Балтии авиационное ударное крыло, которая одним броском может достать до Москвы э, без проблем. Э, танковые бригады там собраны в Польше, танковая дивизия американская. Ну, то есть такая военная машина плюс экономические санкции, э, потеря, потеря рынка, и на сегодняшний день я даже не знаю, что бы могла, допустим, предоставить э, Российская Федерация. Причем я напомню, что поправка Джексона Винника, которая была введена против Советского Союза. Так. Знаете, когда ее отменили? В 2012 году. 38 лет. Я думаю, что вот эти, вот эти санкции просуществуют не меньше. Тем более, собрать теперь в Конгрессе большинство голосов, чтобы их отменить, будет очень проблематично. Европа при всем своем как бы, хотении стать самостоятельной политической единицей, она уже, она уже опоздала. Им надо было не играться в толерантность, надо было быстро и четко решать вопросы того же вооруженного конфликта или передела границ на европейском континенте и не допускать сюда вмешательства Соединенных Штатов. Вот пока была мягкая администрация Обамы, Тогда Германия и Франция могли спокойно решить этот, эту проблему и остаться на сегодняшний день в более-менее своем таком самостоятельном полете. Вообще глобально это выглядит, знаете, в 2014 году Владимир Путин на Валдае объявляет, мы начинаем построение нового мирового порядка, многополярный мир. А сегодня это выглядит так, что Дональд Трамп или устами Дональда Трампа США говорит, а мы заканчиваем эту игру в монополярный мир и восстанавливаем монополярный порядок с одним гегемоном в мире, Соединенными Штатами Америки. Власне, чи можна сказати, враховуючи те, що змальована ваша картина вами картина вказує на те, що Росія так долі непано зафіксована і в економічному плані і в військовому плані, і що можуть слідувати наступні удари санкційні для добивання Росії? Тобто, коли можна очікувати, і яких санкцій можна ще очікувати від заходу? Я думаю, що наступний етап санкцій це буде ембарго на поставки російської нефті. А Россия же продает не только свою нефть, Россия продает еще иранскую нефть, которую они до сих пор, кстати, получают по программе ООН, нефть в обмен на продовольствие. Потому что марка российской нефти Ural, она там, почти в два раза в цене отличается от VTI или от бренда. Вот. И они продают вот марки бренд иранскую нефть. Я думаю, что следующий этап это будет санкции, эмбарго на поставки нефти Российской Федерации. И это очень сильно ударит по экономике России. В принципе газовые контракты, если сейчас Россия начнет терять газовый рынок, а на минуточку Россия 35% мировой добычи газа на сегодняшний день, а газовую скважину нельзя закрыть. Нефтяную можно закрыть, а потом распечатать. Газовую нет. Она либо тампонируется, либо она качается. И куда девать этот газ? Тампонировать скважины, а потом в заполярье по новой рубиться в эти скважины и не факт, что ты попадешь в ту же самую жилу. Вот. То есть это это фактически на уровне экономического коллапса для Российской Федерации. Это если мы смотрим глобально, как вот для на международном рынке. Вот. Саудовская, на Ближнем Востоке в Сирии, вы смотрите, какая тишина. Там идут местные бои, там ничего не успокоилось. Но там Соединенные Штаты договорились с Саудовской Аравией. Саудовская Аравия формирует новую коалицию во главе с собой. Арабская НАТО. да, арабский, арабское такое НАТО. Им отдали карт-бланш на решение проблемы в Сирии. Что заявляет кронпринц крон Саудовской Аравии? Он говорит, нам достаточно три дня, чтобы разнести группировку осада вместе с российскими войсками. То есть, это, это о чем-то свидетельствует. Понятно, что в Сирии никаких активных боевых действий со стороны Российской Федерации не будет. То есть, уже этой разменной монеты нет. Северная Корея там доигралась до того, что она вывела из равновесия Китай, который всегда был такой лояльный и а, был, а, старался держать под протекторатом своим Северную Корею своим таким неприемлемым поведением и отказом от переговорного процесса. Вот. И если сейчас Китай надавит на Пхеньян, то я думаю, что пхеньян сдастся быстрее, чем Россия сейчас подталкивает пхеньян именно к такому вот противостоянию. Американцы там будут наблюдателями, они не будут стартовать этот процесс, им очень выгодно стоять вдоль дальневосточных рубежей Российской Федерации с тамагавками на борту и контролировать всю площадь, где размещены баллистические ракеты, направлены на Соединенные Штаты. То, то в принципе, зараз Россия что Пхеньян, но в часом вам не сможет работать. Да, я думаю, что Китай передавит. Там Китай имеет большее влияние на Пхеньян, чем Российская Федерация. И тут, кстати, обратите внимание, малень... э, стык трех границ, китайской, северокорейской и российской, да, и на этом стыке Россия собрала 30-тысячный контингент, Китай 40-тысячный контингент и вот маленькая Северная Корея. А с той стороны стоит 2 э, дво авиационных ударных группировки во главе с авианосцами Соединенных Штатов Америки. А, еще на минуточку, забыла авианесущая группа кораблей Японии. У них, кстати, военно-морской флот весь записан как береговая охрана, потому что им нельзя вот по так, договору иметь вооруженные силы. Да. Вот. То есть э, там вот такая, такой вот назревает нарыв, который может прорвать в один прекрасный момент. И я думаю, что если Пхеняне оставляли остался еще здравый смысл, то они пойдут на переговорный процесс, что категорически не устраивает Россию э, в данной ситуации, но устроит Китай и устроит Соединенные Штаты. А, чему же таким чином у нас буквально хваленко а, як и козырь, будто. Провокація, например, в этом регионе сделана для того, чтобы, скажем так, новая эскалация, новый засіб тиску на захід и так далее. Ну, вы понимаете, там настолько мощная группировка, что провокация закончится очень быстро. И причем очень печально для Пхеньяна. Там достаточно будет одного авиационного налета или ракетного удара, чтобы один раз и навсегда покончить с Северной Кореей. Поэтому я думаю, что там провокации не будет. Я боюсь больше провокаций здесь, потому что тот же Запад-2017 в Белоруссии, допустим, стандартная российская процедура залет самолетов в чужое воздушное пространство. Либо наша, либо стран Балтии, либо Польши. То есть, вот, вот здесь я І тут треба тримати і бути готовим ко всему. Ну, власне, на цій а, такій обережній ноті, реалістичному ми закінчуємо наш сьогоднішній ефір. На застях був пан Олег Жданов. Дуже дякую вам за візит. Будемо стежити далі за ситуацією. Вона динамічно доволі стрімко розвивається, Пильнуйте себе, залишайтесь з нами.